Просто чавься, мать, слишком мать. Маряйся, молчи, давай, дай, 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 what is it

Я все Действительно получилось два разных тайма. Действительно нам не удалось начало матча. за ошибок в обороне, к сожалению, пропустили мяч. Я думаю, что второй тайм нам удался. Второй тайм мы полностью переиграли команду соперника. Имели, я не знаю... Но здесь, наверное, опять-таки, так как не бывает мелочей, не бывает одного виноватого, так и здесь. Нет одного решения, почему мы не забили. Здесь, наверное, и невезение. Здесь, наверное, и нехватка мастерства. Здесь, наверное, и недостаточная агрессия в атаке некоторых наших футболистов, когда нужно было просто сделать 2-3 шага на мяч. Но, скажем так, что я остался доволен вторым таймом. В первую очередь, самоотдача ребят. И если так будет дальше продолжаться, то, даст Бог, мы выйдем в восьмерку. И там... Я вам обещаю, что мы их обыграем. Да, у нас действительно есть проблемы на левом фланге обороны, но я бы не стал э, так звучать краски, что именно левый защитник виноват в этом. Там э, должен обороняться и левый полузащитник, и левый центральный защитник, и опорный полузащитник. Это, скажем так, ошибка групповая. Сегодня сегодня замены усилили игру. И не только самоотдачей и настроем, но и, скажем так, э, с, в некоторых случаях зрелыми действиями. Поэтому единственное, конечно, что нам не хватило и что огорчает э, выводы по этому матчу, это то, что мы, конечно, не забили. Это первая игра в чемпионате, в которой мы не забили ни единого мяча. И это пагубно, к сожалению, э, затянулось, уж очень сильно затянулось наше не, невезение. Не будем сейчас выяснять, почему. Наверное, надо просто больше работать над завершением атак. Что мы будем делать? У нас сейчас мы пропускаем тур, у нас будет время подготовиться.